Всім привіт! Мене звати Віталій. Ми продовжуємо наш екскурс від Том Райдера. В минулій серії е, Я вмер тисячу один раз. Ну, тому що реально дуже хардкорно тут з перестрілками і. Якби, ми врятували нашу подругу, вона дете втекла в місто, тепер всі її шукають. А, надіюсь, вони її не знайдуть. Да. Не подходите ко мне. Идем с нами, мы тебя не обидим. Ага. подруби у меня еще патроны есть. Туман этот. Все портит. Я к не попадаю. Ай, бля, ну, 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 то так вот вечно я высунусь и, в общем, как-то так. Нравится, суки? Да, звідки воно прилетіло, блін? все надеюсь Хотя по музычке по идее еще не все Ooh. Або наближается облажается игры, або я, або реально середина тут адских хардкоры на. Блин. Лава! Лава! О. Ну. Блин. Лава! Лава! Женщина, ты, ты жива. Ты мыло. Иди, Кроту. Я за тобой. Но в вертолет садиться нельзя. Просто поверь мне, прошу, поверь. Беги. Ну давай ты, да? ж. Явно що-то дивне відбувається, тому що. Вертольот не можна, туди не можна, то не можна. Та тільки що що не було, звідки він там взявся. О! Упс. давай, девчонка, давай, давай, давай. tanto sono re sono re perdoare uh! okay. Боже, если в этой игре помрут все, я буду очень сильно рад. Это будет... Буде просто шикарно. Так мало игр с плохим финцем. господи. Uh Ух! -huh. Давай, Ларочка, давай. Чую жопу. Ну не будешь все так, так просто. Землица. Иначе начнется буря и будет крушение. Мы не можем улететь. Нам нужно сесть! Ни за что при такой погоде! Мы не можем их бросить! Я с большим трудом добрался сюда! Да. Я ж так и знал, что все так просто. Не может быть. Лара! Лара! А Лара уехала. Позвоните позже. No! Очнись, Лара. Вернись ко мне! Лара. Лара. Так, ты шо? Блин. А тут где? Вот это поворот, конечно, да. Ну, я, конечно, что-то такого очень чекал, но, блин. Без тебя я ничего не смогу. Прости меня, Лара. Прости, ты все сможешь. Ты ведь Крофт. Отъехал. О боже! Как ты, Лара? Как Пока ты жива. Она? Ну да, бедная Лара. Что забыла из-за кого мы вообще здесь? А, -а, а, ветер переменился, да? Ты права. Зря я так сорвалась. Просто рот. Не знаю, как мы теперь без него. Давайте перенесем его в подходящее место. От локализации реально шикарно, блин, я считаю. тот старый катер на берегу. Надо его починить. Попробуем. Не получится. Нам не покинуть этот остров. Да ладно, Лара. Что ты такое говоришь? Мы все обдумаем. Все вместе. Разработаем какой-нибудь новый ты план. Ты не понимаешь. Никто не понимает. Оно не выпустит нас отсюда. Оно? Лара, тебе нужно поспать. Тебе не верит Оска заткнутый. США. Признаю наличие аномалий. Но этот остров одна сплошная аномалия. Я здесь не сдохну. Ремонтирую катер и мы убираемся отсюда. Ты же знаешь, что здесь не чисто, Иона. Я уверена в этом. Я знаю, что логика не поможет нам понять это место. Ты считаешь, что интуиция это слабость, но это сила. Доверься ей. Ты нужна нам, Лара. Верзела прав. <laughs> Я не могу пока уйти. Мне нужно время. Ты знаешь, где мы. Приходи, когда будешь готова. Откуда же она должна мы знать, да? Конечно. Держи при себе. Боже, да помыйся. Ж грязно, что жопа. Брат, что же мне делать? У тебя есть интуиция. Доверься ей, девочка. Никто не уйдет. Эти бури, они как-то связаны с императрицей Солнца. Это она нас не отпускает. В монастыре есть ритуальный зал. Если штормовые стражи охраняют именно его, то ключ к загадке бурь именно там. Тайный вход со стороны реки. Катер. Я поплыву на нем вглубь острова к ритуальному залу. Дошло таки у Блиту. Черт, возьми! Я должна была пойти с ними. Ну что ж, дорогие друзья. Как сказал Рот. Не верится, что его больше нет. Пропоную завершить нашу серию на сегодня. Не похода в горы, <говорит> боже. Лучше они меня убили. Но нет. Вот она я. Жива, здорова. И точно знаю, что ни корабль, ни самолет нас отсюда не вывезет. Сейчас точно. Я чувствую, что разгадка как-то связана с Пимика и этим монастырем. Надо действовать. Надо найти выход. Пропоную завершить нашу серию. Дякую, что дивитесь. Счастливо.